В эфире рейтинг бизнес-новостей в сети интернет по версии первого делового. В Севастополе начали выдавать российские паспорта. Отделы гражданства и регистрации физических лиц начали принимать документы. Об этом заявил генеральный консул России в Севастополе Вячеслав Светличный. Так, в соответствии со статьей 5 договора о принятии Республики Крым в состав Российской Федерации, все граждане, проживающие в Крыму, признаются гражданами Российской Федерации, пишет Commons. В течение месяца жители полуострова могут заявить о своем желании сохранить имеющееся у них украинское или иное гражданство, чтобы отказаться от получения российского гражданства нужно обращаться в отделение миграционной службы по месту жительства. Швейцария осуждает действия Российской Федерации на полуострове Крым, но санкции вводить не собирается. Глава конфедерации Дидьо Буркальтер, который председательствует в этом году в ОБСЕ, осудил поведение российской стороны. Он сказал, что Россия нарушила международное право в ситуации с Крымом. Но